Вот, Новопластуновское сельское поселение. Вот, ловят рыбу на обычную поплавочную удочку. Обычно. Вон мужчина. Охранник, как говорится, Андрюха наш. Вон, в ответку снимает, пытается выпендриваться. Ловят люди рыбу, он стучит по лодке, не дает ловить. Вот, матюкают людей, обзывают. Нельзя так, ругается матом уже не могу. Потом, смотри, идем сюда. Вот, идем сюда. Еще и врет, говорит, что я ночью рыбу ловлю. Я приехал сюда покупаться, он меня разогнал. Идем дальше. Идем дальше. Люди здесь ловят рыбу обычную. Это река. Вон, они берут, бросают везде ветки, чтобы люди не смогли ловить, чтобы цеплялись крючками, чтобы рвались лески, поплавки. Говорят, что пиздят рыбу. Говорят, что пиздят рыбу воруют. А вот вся ихняя рыба. А вот ихняя рыба вся. Вот, дохлый сон, пожалуйста. Хотя они сама не зарыбляли. Написано на знаке четко и ясно, что лов рыбы, таких как карп, амур и толстолобик, запрещен. Больше ничего не написано. Идем дальше. Они зарыбляли рыбу. Сазаны, не сазаны, все такое. Говорят, ихняя рыба дохнет. Ой, ихняя рыба мы воруем. Да нет, вон она вся дохлая валяется. Вон сазан. Вон еще. Да, я могу кучу показать. Вот. Ловит человек рыбу на поплавочную удочку. Всю жизнь можно было ловить. Законом не запрещено. Вот. Сейчас поплавок сниму поближе. Сейчас поплавок засниму. Что действительно ловит на поплавок. Так. Вон поплавок. Вон качается. Его не очень видно, потому что камера плохая. Вот человек стучит по лодке, не дает ловить рыбу, пугает всю рыбу. Все. Вон, я не знаю, на знаке будет видно, нет, что запрещено. Лов рыбы запрещен. Амур, карп, толстолобик. Все. Мы ловим сазанов, карасей, нам это все запрещают, судаков. Хищную рыбу везде можно ловить. Вот этот человек приходит материть людей, обзывает, матюкает, не дает ловить людям, отбирает. Вон ветки везде разбросаны, чтобы просто люди, они берут на моторке, разбрасывают ветки, чтобы люди просто зацеплялись и все. Вот я читаю права. Так, читаем. Таким образом, со стороны арендатора не допускается ограничение прав граждан на пользование водоемом. То есть на арендованном водоеме не запрещается отдыхать на берегу, купаться, ловить рыбу, кататься на водном транспорте, забирать воду из водоема. Понимаете, в чем дело? Вот дальше читаем вот здесь. Если арендатор требует отпустить всю пойманную рыбу или заплатить за нее, то рыболов должен потребовать акт зарыбления водоема. Мы попросили водоем акт, нам не дали. Где ваш акт зарыбления водоема? Где? Он говорит, на берегу. Я ничего не вижу на берегу. А серьезно, где? Ну покажи. Акт зарыбления водоема. А? Вот, плохими словами обзывается, матюкается. Я уже не знаю. Плохими словами матюкается на людей. Мы по-человечески просим. А он вот так вот. Вот, сейчас подплывет человек, покажет нам акт зарыбления водоема. Ну, сейчас посмотрим. Да, у меня есть флешка на 16 мегабайт. Сейчас подплывет. Поставь пока на паузу, пусть пока подплывет. Я включил. Ты, блин. Идем снимать. Пошли. Владимир мне чурик пизды даст. Там и аренда, и акт, и разрешение на лодку. Так, давайте посмотрим, дядя Валера. Так. Отойди чуть назад. Незаконная добыча. Нормально?
Так это статьи, это ж не акт. Читай, Ща, да. щас. Что там такие простые. Дальше, сейчас. Это что статьи? Статьи я Что в дальше? библиотеке 3 дня. Список. Перешерстил столько статей. Так а где акты? Там затянут. То есть там их 4 акта. Да, Статья. Статья. Перелисты дальше. Давайте. Да, дальше Вот это перейдем. где лодки. Кто там просил на лодке? Там Заключение. написано лодки, строение. Там парковка. лодки, то. Так, это что у нас? Договор. Промышленное, первое, изумительное, Естественно, это рыболовство, товарное рыболовство. Заключены настоящий договор. Они же следующим. Предмет настоящего договора. В соответствии с настоящим договором орган предоставляет пользование. Ну это юриста нанимайте, він читає. Подожди, виды водных объектов, сельскохозяйственного товарного Так договор, рыболовства, где? решение. Да там листать просто. Обязательства сторон. читал, Где и обязательства сторон? Обязательства. Уполномоченный орган и все. Видишь, Нет, ничего всё. нету. Так что Дальше. чего вы Нет, запрещаете? нет, там дети, блядь, я тебе говорю, да хуище что здесь, блядь. Хорошо, подожди, сейчас акт. Где акт? Да ну, Ищем. Давай, Не, давай. подожди. Ща. Найдешь акт? Конечно. Ну, давай. А ну, передай. Давай. Так, ну, За какой год? За этот, за тот, лишь за все 6 лет. За этот давай. что, за який, що? В За этом какой году год? вони нічого не заробляли. Ну, за этот найди. Это в 15-м или в таком году. ну да, папа, скажи ему, пусть, когда они заробляли. Давай, весло, давай, я подтяну. Чем? Палец. Акт. Вот акт зарубления рыбы. 17 марта Ну, 2014 года. 15-й, 16-й. Уже 3 года уже прошло. Хорошо, 16, да? 16. Все. Я нашел акт зарекления. Вот я, знаю, 16. я знаю, що 2 рази заробляли. Перший раз зарибили, рыба Так, ушла а 17 по где? течению. Ладно, хорошо. Настоящий акт По подтверждает течению туда выпуск ушла. объектов. Там ловят толстолобика, амура. Вы хорошо искали. Заезжайте там. Рыболовного Связка участка нет. является А основанием тут для что-то изъятия толстолобика нет, объектов. вообще не видно, что толстолобик А был. зачем он нужно видеть? Если зоонова постановка когда зарыбляла, так тут камень кинешь, блин, толстолобик. А мы так не зарыбляем. Мы зарыбляем ну, сазанов. Да каких чисто сазанов? Чисто карп сазан. Так вы сказали, тут написано толстолобик тоже. Так он есть, присутствует в зарыблении. Мы его кидаем, ну мало. Он нам не нужен, как таковой. Зачем вам кидать, деньги тратить, если река сама дает каждый год несколько тонн рыбы? Так что вы не ловите на этой стране? Там вообще... А мы на реке Челбас. Ты понимаешь или нет? Так там есть акт, чушь вы. Так, в смысле акт? зарыбленный Смотри, акт. Вы смотри. сидите там, где не зарыбленно. Где за 17 год акт? А есть какой? закон. 17 год. Там не заребляли они в 17-м. За 16 Есть там, да. 18 год только начал. написано, настоящий акт подтверждает выпуск объектов эвакуального и водные объекты в границах рыболовного Рыболовного участка. Да это туфта, это... Вот. Половинка Галина Степановна. Ну это на кого оформлено договор. Ну это красота, я звоню. Вот, смотрите. Река Челбас. Очень. Река Челбас, это не... Блин, это просто река, где все можно ловить. Они нам все запрещают. Смотри, опять огрызается со старшим. Человек в 2 раза старше его, дядя Валера там стоит, но там не видно за кустами. Вот, смотри. Чё? Подними его. Смотри, огрызается. Тихо, тихо, тихо. Огрызается, матюкается, смотрите. Смотрите, вот они говорят, что мы раскидываем. Говорят, что мы мусор раскидываем. Пакеты, дохлятину, ветки. Смотрите. Вот раз они ветку раскидывали. Вон там ветки раскидывали. Вот, вон там, вот там. соберутся. Вон там все. Вся рыба дохнет в шлюзах, все. Даже по берегам. Вот человек 2 раза старше его, дядя Валера, 2 раза. Он на него матюкается, огрызается с ним. Это уже нарушение.
Даже здесь Валера Это без руки. оскорбление граждан. Это он на инвалида, получается, А, ну. огрызается, матюкается. Это все. Да если бы они, блядь, чистили, пиздец. Вот смотрите. Все, вот теперь посмотрим. Теперь покажем Краснодар, все отнесем. Кому везде отвезем, покажем всем юристам, все, как они, что. Ну вот и все.